Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Ирина, и вы на моем канале «Запасные крылья». На моем канале я рассказываю о том, как я похудела на 94 килограмма, укрепила мое здоровье и улучшила внешность. Подписывайтесь, чтобы ничего не пропустить, и чтобы жителей нашего чудесного, уютного городка стало как можно больше. Сегодня я бы хотела поговорить с вами о здоровье. О том, как здоровье укрепить, чтобы мы все время помнили, что главное в нашем деле – это не просто похудеть, а это выйти из этого похудения здоровыми, румяными, красивыми. То есть самое важное и на первое место мы ставим в похудении – это здоровье. Итак, я хочу разобрать 5 основных способов, как я их понимаю, как укрепить здоровье. Первое и самое главное, оно и в жизни, а в здоровье на первом месте всегда – это избегать стрессов, особенно избегать хронических стрессов. Потому что во время стресса любого, а хронического в особенности, мышцы, они сжимаются, тело скрючивается, сосуды пережимаются, кровь не питает никакие органы. То есть у человека наступает такое одеревенение, начинают вырабатываться при хроническом стрессе глюкокортикоиды, которые вообще угнетающе действуют на организм. Иммунитет сразу начинает рушиться, работать начинает хуже, когда человек находится в постоянном стрессе. И вы знаете, здесь, конечно, бороться со стрессом хроническим есть много разных способов. Мы это уже с вами все это разбирали. Конечно, здесь все средства хороши. Это и отказ от общения с токсичными людьми, это и работа над собой, это и какие-то медитации полезные. Это и прием каких-то успокоительных седативных медикаментов. Я, например, борюсь с этим валерьянкой и глицином. Но у меня есть какая-то тяжелая тоже артиллерия в виде габа, но я ее не пью. Она мне была нужна давно, во время тяжелого затяжного стресса. Сейчас я обхожусь вот такими вот легкими средствами, как валерьяна. И вот, казалось бы, да, травка, валерьянка, но она хорошо помогает, я ее пью всегда на ночь, и она мне помогает быть в ровном, хорошем настроении. И засыпать хорошо тоже помогает. И, конечно, наш друг смех. Вот одно время, вы знаете, сейчас я забросила, а вот одно время я занималась. Надо это, кстати, тоже ввести в обязательном порядке. Это очень хорошее дело, это очень сильно помогает, это смех. Вот знаете, даже когда плохое настроение, или я помню, я с утра, вот утром просыпалась, а тут ведь главное, куда направлено внимание, туда направлена сила. И вот если об этом помнить, что надо смеяться. И я помню, когда я этим занималась, вот все время смеялась. И вы знаете, вот когда настроение мрачное такое, и как-то смеяться не получается, то есть это как бы не можешь из себя выдавить этот смех. А потом, когда вот уже дисциплинируешься, начинаешь вот смеяться, сначала через силу, с таким скрипучим противным смехом, а потом как-то постепенно втягиваешься, и это очень сильно поднимает настроение. То есть это вот условный рефлекс, то когда человек смеется, хохочет, у него повышается настроение, и обратно это действует, и наоборот. И мне это очень помогало, и я вам рекомендую. И я, кстати, тоже сейчас вот вспомнила, тоже хочу этим заняться опять. Выбрать какое-то время, вот даже чтобы не забывать это, какое-то определенное время, и хохотать. Желательно, конечно, чтобы никого рядом не было, чтобы не сочли за умалишенного. Но вообще это очень техника работающая. То есть я это очень настоятельно рекомендую, и я сама буду это делать, буду хохотать без причины, поднимая себе настроение. Вторая важная составляющая крепкого здоровья – это полноценный сон. Это очень важно. Недаром человек треть своей жизни вынужден спать. Не меньше 7 часов. Вот уже много было исследований на эту тему, но все-таки ученые склоняются к 7-часовому. Есть, конечно, редкие исключения. Кто-то там спит 3 часа, ему достаточно, кто-то за 10 не выспится. Но в среднем не ниже 7 часов, не меньше 7 часов должен быть полноценный сон. Потому что когда человек не высыпается, у него не перезагружается, не отдыхает, не перестраивается организм, то есть ночью организм должен в покое выполнять определенные функции. И когда человек не досыпает, то организм не успевает. Вот я все время сравниваю компьютер с нашим организмом, потому что он создан по его образу и подобию. То есть мозгу нужна перезагрузка, телу нужна, клеткам нужна перезагрузка. И это очень важно, 7-часовой сон. И когда у человека нет сна, у него плохо вырабатывается мелатонин. И все это тоже понижает иммунитет, понижает работоспособность. Очень плохо влияет на здоровье. То есть от недосыпа человек просто может умереть. Мы же знаем,
что вот эти вот, что сколько человек может без сна, без воздуха, то есть без сна, без воды, без сна тоже человек умирает. То есть вот настолько это важно для здоровья. Поэтому я очень большое значение придаю теперь сну, полноценному сну. Вы знаете, у меня стала такая привычка, выработалась. Всегда, она со мной всегда, каждый день, то есть всегда в обязательном порядке. Когда я засыпаю, неважно в какое время, у меня такая, вот знаете, традиция. Я последнее, что я помню перед сном, запоминаю, это я отсчитываю 7 часов, и я себе даю установку. Ну, допустим, если я ложусь в 12, то я себе говорю, я должна проснуться не раньше 7. Ну, вот так вот, установка прям четкая. Если там в 2, ну, бывают такие случаи, то не раньше 9. И я как-то следую. И вы знаете, чтобы вырабатывался мелатонин, конечно, ученые говорят, что надо ложиться спать не позднее 10 часов. Но вот сейчас наступает весна-лето, и, конечно, это очень трудно. Во-первых, потому что шум гамма, ор, машины, вообще в 10 часов вечера жизнь у людей только начинается у многих. Поэтому это очень трудно соблюсти. Это во-первых. Во-вторых, конечно, у кого чадо домочадцы, это очень сложно в 10 пойти лечь спать. Когда бурлит активная жизнь, то есть домашних дел полно, это сложно, конечно, сложно. Но вот лучшее время, конечно, говорят, что с 10 вот, до 2 ночи, там, до часу ночи для выработки мелатонина. Я как еще помогаю своему полноценному сну, я уже много лет назад купила шторы Blackout, вот вы их у меня видите, там такие, лесная полянка в лесу, они очень плотные и практически не пропускают свет. И беруши. Я с берушами уже сплю лет 10-15. То есть всегда, я настолько привыкла, то есть у меня уже машинально последнее движение перед сном, хватит на моем столике прикроватном. Я беруши вставляю, и у меня, ну, конечно, они не полностью убирают звуки, но процентов на 60-70 точно. То есть беруши, темнота такая глубокая, и я очень-очень внимательно отношусь ко сну, да. Третья составляющая крепкого здоровья – это выведено учеными относительно недавно, но это та система, которой придерживаюсь я, моей мультисистеме, моей мультидиете. Есть за неделю 30 видов разных овощей и фруктов. Вот я сказала сейчас, да, кто-то вздрогнул, потому что звучит страшно на самом деле. Но это абсолютно просто, потому что за 30 овощей и фруктов за неделю, это на самом деле не так много, как кажется. И я, кстати, вот в конце я выложу несколько кубиков еды, которые это иллюстрируют, что это на самом деле несложно. Это, можно так сказать, для меня это уже давно просто. Потому что я сама дошла своим умом, вот это исследование недавнее, а я своим умом до него дошла уже, ну вот лет там 7 назад, что чем больше мы организму даем микроэлементов, минералов, витаминов, вот этого всего, тем лучше он будет работать. И вот вы знаете, я читала статьи, что ученые сами до конца еще не могут определиться, вот что конкретно из какого продукта там организму нужно. Но они говорят так, что ешьте как можно более разнообразные овощи, фрукты, а организм там сам возьмет, что ему надо, то есть ему виднее, но ему это точно все надо, потому что все содержит вот большое разнообразие. И я вот вам покажу моей мультиедой, как я с этим справляюсь. Четвертое. Важнейшая составляющая здоровья – это закаливание. Я вам рассказывала мою печальную историю уже неоднократно, что в детстве я была очень болезненным ребенком, то есть ужасно болезненным. У меня была вот такая карта, я пропускала детский сад, школу половину пропускала. У меня были все болезни, хронический танзелит, хронический гайморит. Ну, в общем, ангины бесконечные, включая фолликулярные с нарывами. То есть это был ад, просто ад. Мои родители, вернее бабушка, которая меня растила, она была старенькая, она боялась сквозняков. У нас все окна были плотно закупорены, всегда. Окна, балкон, все. Проветривали иногда, тогда выходили все из комнаты, проветривали. И, конечно, все курили в моей семье. Все курили, кто что, дедушка трубку, бабушка беломор, а родители сигареты. И, конечно, дым стоял коромыслом. То есть, вы представляете, это все непроветриваемое. Мне не разрешали есть мороженое. Потому, я думаю, сейчас эта история, я говорю, сейчас каждый там третий себя узнает, когда обманывали, вместо мороженого давали глазированные сырки. Ой, я вспоминаю те сырки, они были бесподобные. Вы помните, у них вот творог был кисло-сладкий. Он был такой, как вот в сырках таких за 15 копеек, творожный сырок был такой. И вот сейчас я нигде этого вкуса. Сейчас они просто сладкие такие, какие-то никакие. А вот помните, вот этот такой ядреный вот
кисло-сладкий вкус. Как я любила те сырки, какие небольшие были такие, мясистые, не то, что сейчас. Крошечные, с какой-то дрянью внутри, с какой-то там сгущенкой, ну, в общем, я все время их вспоминаю. Или когда мне иногда покупали мороженое, помните, в советские времена мороженое за 28 копеек в шоколаде, круглое такое, и с орехами, орехи там были натыканы. И это мороженое я не любила никогда, я не любила жирные мороженые, потому что они были, ну, как бы мягкие. Я любила мороженое за 11 копеек, которым можно было убить, оно было как кирпич, его даже зубы плохо брали. Ну и потом у меня денег не было, конечно, и мы дети там искали, стреляли у взрослых. Дяденька, у вас не будет 2 копеек, позвонить. Давали, взрослые тогда давали. И вот мы денег настреляем, но денег мало, и покупали самое дешевое мороженое. По 7 копеек стаканчики фруктовые, по 11 молочное было мороженое. И мне мороженого никогда не давали. Считалось, что это очень вредно, это может меня простудить. И я помню, как бабушка, она брала тарелку, клала вот это мороженое за 28 копеек. Оно и так было мягкое, потому что жирное было. Включала газ, и пока оно не растапливалось полностью, что там только скелетик плавал, кусочек шоколада, оно было теплое и гадкое. Вот только в таком виде давали мне мороженое. Удивительного ничего нет, я болела не переставая. То есть не переставая я болела. Но, видимо, в моей голове уже тогда пробивались такие, знаете, проблески здравого смысла. И я помню, как один раз меня поймали, застукали. Я училась далеко от дома, и мне надо было ехать на автобусе долго домой. И вот один раз кто-то из моих родителей ехал на автобусе тоже домой от метро и застукал меня, как я шла зимой нараспашку так. А в руке у меня было мороженое, вот это дешевое, холодное. Я его ела зимой, вот с наслаждением. Был жуткий скандал. Но я думаю, что тогда уже у меня был такой проблеск, что для организма нужна закалка для здоровья. И потом в 17 лет, когда я попала к врачу, к нашему участковому, и она, глядя на мою очередную фолликулярную ангину, я не могла говорить. Я, знаете, брала анальгин, вот так это его толкла, тогда в таблетках таких был, в таких вот коробочках бумажных, по 10 таблеток. И вот я его так толкла в порошок и держала во рту, потому что у меня была боль адская. Ну, кто знает, что такое нарыв, это вообще страшное дело. И вот я в таком виде приползла в поликлинику. И вот наша врач, она посмотрела на меня с сочувствием и говорит, есть только один путь к здоровью, если хочешь, это закаливание. И она говорит, что снимай шарф, ходи с голой шеей, ходи босиком, обливайся холодной водой, ходи ногами в ванну, налей прохладной воды и шлепай ногами по ней, шлеп, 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 шлеп. И это на меня произвело, вы знаете, вот впечатление большое. Я ей поверила сразу. Я прямо вот в поликлинике сняла шарф, а была зима, у меня было вот так вот меховой воротник, пальто было и с меховым воротником тогда так носили. И большой такой вырез был. Я сразу сняла шарф и с голой шеи пошла. И вы знаете, сразу вот вперед забегая, я скажу, что с тех пор у меня ни разу не было фолликулярной ангины. Вообще никогда и ни разу. И я стала с тех пор, ну, большей частью ходить с голым горлом, закаливать, есть мороженое, пить холодные напитки. Не сразу, конечно, это не так, что вот я сразу начала и прошло, но постепенно в течение времени все это сошло на нет. И, конечно, вот сейчас, например, как делаю я. Я редко хожу дома в тапках. Это когда очень сильно дует, вот в холодные дни. Когда вот как-то очень продувает, вот дом сквозь швы даже продувает. Бывают такие промозглые ветра, когда в мою сторону дует, и когда вот какая-нибудь жуткая зима. В основном 95%. Тогда у меня такие тапки с пухом. Я обожаю. Знаете, вот тапочки такие, шлепки такие. И спереди такой пух, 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 пух. Я обожаю такие тапки. И мне нравится обязательно, чтобы мысок был. Вот, чтобы мысок был открытый. Вот я не люблю с закрытым мыском. Я люблю вот такие только. Вот. И чтобы такой пух-пух. Нравится мне. У меня есть такие тапки, я их надеваю только вот в такую промозглую погоду. Все остальное время я дома хожу босиком. Всегда. И вот у меня, когда открыто окна, дует по ногам, я так привыкла, мне нравится вот это состояние. И знаете, вот у меня отступил гипотереоз, вообще все это отступило. А раньше у меня всегда были ледяные руки-ноги, а сейчас наоборот, горячие, всегда горячие руки-ноги. И я не боюсь больше ни сквозняков, у меня всегда открыто окно. И даже вот я люблю такое состояние, меня оно очень бодрит. Здоровью моему полезен русский холод. Вот это про меня сказано прям точно. И есть очень много способов закаливания. Я сразу говорю, что я применяю только этот. Хожу всегда босиком, никогда не закутываюсь. И я, если выбирать надо, когда погода прохладная, промозглая, холодная,
то я всегда, у меня два варианта выбора одежды, потеплее и полегче, я всегда выбираю полегче. Я считаю, что для нашего иммунитета полезно, чтобы он работал, чтобы вы промокали под дождем, чтобы вы изнывали от жары, чтобы вас продувал ветер. И вы знаете, я вам хочу сказать, что на мне это прекрасно сработало. То есть у меня была жизнь до, в родительском доме, когда я была практически вот ребенок-инвалид, который вообще вот болел всегда и хроник был, с детства хроник. И вот новая часть жизни после 30, даже сказала бы я после 35, когда я перестала болеть, когда у меня не бывает простудных заболеваний, я не боюсь никаких эпидемий, на меня все чихают, кашляют. То есть у меня, говорит, бывает заболевание, вот я из-за лишнего веса колени тогда сухожилия посадила, но я их вылечу. А если и бывает, знаешь, такой вирус мощный, который вообще всех укладывает, то я считаю, вы знаете, как я считаю, что хорошая работа иммунитета – это не тогда, когда ты никогда не болеешь, а это тогда, когда в тебя зараза влетает, и что если обычный болезненный человек будет 2 недели болеть, а у тебя организм справится с этим микробом, с этим вирусом, с этой бактерией за 2-3 дня. Вот что я считаю отличной работой. И поэтому я считаю, что вот эти мои советы, они рабочие, потому что, по крайней мере, на одном человеке, на мне, они сработали. А посмотрите-ка, у меня сегодня брошечка. Я хочу, чтобы вы заценили. Так, вот сейчас я немножечко подвину. Помните, кто моего возраста, помните, были такие вишенки, желуди, мы носили на пальто такие брошки на воротниках. И вот я всю свою фирму-то, мне понравилась эта фирма «Нечего надеть», я вам уже говорила. Кто спрашивал, пластиковые брошечки, но они дорогие, хоть и из пластмассы. И мне так нравятся вот эти брошечки. И вот сегодня у меня вишенки такие. Я помню, у меня были такие объемные вишенки такие. Они были, кстати, очень красивые. Желуди как настоящие были. Разные такие вот. Листья, веточки смородины. Кто помнит, вот поностальгируйте. У меня брошечка такая сегодня. Поэтому закаливание хотя бы на одном человеке, на мне, оно отлично сработало. Я вам его очень рекомендую для укрепления вашего здоровья. Есть, конечно, много советов по закаливанию, это обливание, все, но это как-то очень занудно и экстремально для меня, потому что я-то все упрощаю, и мне вот хождение босиком, и я перестала кутаться, у меня это сработало, я как бы от добра не ищут, не стала форсировать, оставила так, думаю, работает, а зачем искать еще чего-то. И пятый, тоже один из важнейших, они все важные, и пятый способ тоже очень важный, это физическая активность. Как сейчас уже ученые выяснили, для долгожительства, для укрепления здоровья не обязательно какой-то очень тяжелые или активные виды спорта. Достаточно простого движения, постоянного броуновского движения все время в течение дня, когда человек все время шуршит по хозяйству, где-то что-то делает. И это очень благотворно влияет на здоровье. Во-первых, ходьба, быстрая, особенно ходьба, она действует как профилактика слабоумия, болезни Альцгеймера. Вот я когда хожу, я вам уже много раз говорил, я когда иду, так ра-ра-ра-ра, под свои марши, под свою музыку, да, бравурную, веселую, советскую, чистую и светлую, то я все время об этом думаю, иду. Я иду от болезни Альцгеймера, там, да, так все много говорю, всякие такие хорошие говорилки. Такие позитивные говорилки мне не помогают, потому что меня все равно никто не видит, не слышит. Сейчас такое время стало удивительное, вы знаете. Когда все стали невидимками, я невидимка. Во-первых, я невидимка в силу возраста. То есть в моем возрасте я уже невидимка. То есть молодые люди уже на меня не заглядываются. И мужчины, что обидно, среднего возраста тоже уже на меня не заглядываются, ибо заглядываются на молодых девушек. И я стала невидимкой. И сначала, честно говоря, когда я возраст определенно перешагнула, я как-то так себя почувствовала неуютно. А сейчас мне так нравится быть невидимкой. А потом еще все в смартфонах. Вот я иду, с людьми сталкиваюсь буквально. То есть все идут вот так идут. Никто никого не видит, никто ничего не смотрит. И поэтому я спокойно свои говорилки, там какие-то бодрые, на меня никто внимания не обращает, я дважды невидимка. Во время ходьбы и других физических упражнений, езда на велосипеде, ну, в общем, любые, вырабатываются эндорфины. Это помогает нам бороться с первым пунктом, с хроническими стрессами. И я вот на себе это очень чувствую. У меня прям возбуждение такое, когда я готовлюсь выходить на свою тренировку ходьбой. Я прям чувствую такое приятное возбуждение. Я прихожу, вы знаете, когда тренируюсь час, я прихожу домой такая румяная, такая бодрая, такая энергичная, такая, знаете, вот взволнованная такая. И эндорфинов полна, прям они из меня сыпятся даже на пол, так везде. То есть я
по полной их получает ходьбы. Еще тренировки, любые всевозможные, они дают вам выносливость и ловкость, что очень укрепляет здоровье, потому что если вы будете выносливы, у вас будет ведь не только, что такое выносливость, это выносливость сосудов, выносливость сердца. Сердце – это мышца главная нашего организма. А выносливое сердце, вы подумайте, вы будете легко ходить по лестницам, то есть это очень-очень важно. А гибкость и ловкость не позволят вам, допустим, растянуться где-то и руки-ноги себе переломать. То есть это, вот казалось бы, но это напрямую и гибкость, и ловкость, и выносливость, они напрямую влияют на ваше здоровье. Еще я читала, что активный образ жизни помогает выводить болезнетворных бактерий через дыхание. То есть куда ни кинь, везде движение – это жизнь. И вот эти, казалось бы, тоже. Я всегда проповедник банальных истин. Как уже многие замечали, это так. То есть вот эти прописные истины, мы все их знаем, и мы все про них забываем. Или, знаете, как себе говорим, ну, я это, да, завтра, вот вспомню и завтра, или там послезавтра. А надо это делать прямо сегодня, чтобы укрепить наше здоровье. Вот что я вам хотела рассказать. В конце покажу мои кубики еды на эту тему, вот где моей мульти-еды, как раз вот она здесь в тему, набрать 30 овощей и фруктов за неделю. А вот, дорогие друзья, это мой сегодняшний обед. И вот этим моим обедом, ну, это моя обычная мультиеда, и я хочу проиллюстрировать, что на самом деле в неделю набрать 30 разнообразных видов овощей и фруктов – это вовсе не трудно. И вот сегодня, посмотрите, это моя обычная еда, на мою обычную калорийность. И вот послушайте, что я сделала. Это тушеные овощи, это 450 грамм картошки, 630 грамм овощей. Какие овощи я взяла? Брокколи, цветную капусту, лук, стручковую фасоль, помидоры и сладкий болгарский перец. То есть у меня уже получилось сегодня в этот день 7 видов овощей. Это только в этот обед 7 видов овощей. А если еще взять свеклу, морковь, то есть представьте, капусту всевозможную, то есть еще много есть вариантов, сельдерей, тыква, то есть еще у меня про запас много всего приготовлено. И вот калорийность вот этой вот моей мультиеды, она всего-навсего 58 килокалорий на 100 грамм. Это моя самая такая, знаете, диетическая привычная калорийность, то есть совершенно невысокая. И я в который раз скажу вам про картошку, которую я постоянно ем, что она полезна во всех отношениях, она богата калием, в том числе картошка богата также хромом, то есть это очень-очень полезный продукт. И картошку вот я кладу во многие блюда, и вот видите, она приносит не только пользу, но и низкую калорийность, потому что я считаю, 58 килокалорий – это очень низкокалорийное рагу овощное. Что у меня здесь, какая моя порция? Это 475 грамм, это вот рагу, это 275 килокалорий. И 100 грамм куриной грудки, она, знаете, как обжарена, не обжарена, вернее, она тушеная. Как я делаю? Я кисточкой смазываю антипригарную сковородку маслом, вот буквально чуть-чуть, и с двух сторон обжариваю вот эту курицу с добавлением воды. То есть, с одной стороны, вроде бы как немножко жарю, но с другой стороны, это все-таки тушение с небольшим количеством воды, с маленьким. И у меня получается калорийность 150 килокалорий на 100 грамм. Вот это вот моя, это у нас будет 425 килокалорий. Это калорийность обычная, такая самая моя привычная калорийность обеда. И вот я вам хочу сказать, что не так страшен черт, как его малюют. То есть вполне очень даже нормально можно набрать эти 30 для нашего здоровья. Ведь это же не просто так, это мы набираем как бы кубики, составляющие нашего здоровья. Для строительства клеток мы все создаем, подаем в организм. Поэтому я думаю, что не так это сложно, а тем более, как я привыкла к моей мультидиете, так мне вообще просто. Так что вот, мой обед. А вот, дорогие друзья, мое чаепитие. Это я продолжаю тему, как я набираю в неделю 30 видов фруктов и овощей. Вот вы меня спрашивали, когда я ем фрукты. Очень часто я делаю вот так, как сейчас. Но у меня не всегда 2 вида, но один точно бывает, вот какой-нибудь или яблоко, или груша в данном случае желтенькая. Здесь у меня яблоко, груша, финики и изюм. Значит, вот посмотрим сейчас по калорийности. 140 грамм груши, яблоки, 17 грамм фиников и 10 грамм изюма. Это будет 137 килокалорий. Ну, это примерно, я обычно стараюсь от 100 до 130. Ну, это на грани, то есть 7 калорий лишних. Это не страшно.
И вот, значит, у меня здесь 4 вида фруктов. А ведь я еще ем всегда утром кашу с бананом, иногда виноград. То есть, в принципе, за неделю я покупаю киви. То есть, вот смотрите, за один день я набрала только в обед у меня было 7 видов овощей, и сейчас вот 4 вида это фруктов. То есть уже 11 из 30. Это только за 2 приема еды. Вот вы подумайте, только за 2. Поэтому то, что звучало так страшно, что вот и, дескать, 30 видов фруктов, овощей за неделю. Но зато, вот я в это, знаете, свято верю. Я в это и сама к этому пришла выводу, и я в это верю, что чем больше мы едим разнообразных растительных продуктов, тем лучше будет наше здоровье. То есть я абсолютно в этом уверена. Так что вот, я вам показала сейчас мой чай, а теперь буду пить, а то он остывает за неделю. А в конце, как всегда, моя любимая аффирмация. С каждым днем моя жизнь чудесным образом становится лучше и лучше во всех направлениях. Пока. Укрепляйте свое здоровье.